Добрый день, дорогие друзья! Добро пожаловать на мой YouTube-канал. И в этом выпуске я расскажу гороскоп на ноябрь месяц для наших потрясающих водолеев. Ну что, дорогие водолеи, готовы? Тогда присаживайтесь поудобнее, и я буду рассказывать. Дорогие друзья, напомню, что если вы не подписаны на канал и если у вас не стоят уведомления о видео, которые будут выходить, тогда вы можете пропускать мои видео. Поэтому поставьте колокольчик, подпишитесь. Я не знаю, что там просит еще YouTube, да, для того, чтобы видео приходили, потому что бывает такое, мне пишет, что почему я не видела это видео раньше, хотя я на вас подписана, да. Как говорится, это были бы не водолеи, если бы у них был очень бы простой гороскоп, да, тем более на ноябрь месяц. Для вас, водолеи, этот ноябрь будет сложноватым. Почему? Потому что очень много событий будет происходить в мире, очень много событий будет происходить перед ноябрем, да, в самом ноябре, потому что новый лунный цикл, который запускается с 14 октября и который продлится как раз-таки до 13 ноября, он такой, я бы так сказала, не самый простой, да, один из самых сложных лунных циклов и месяцев, которые, были за последние несколько лет, да. Много мировых событий неприятных, много событий в личной жизни, естественно. Мировые события всегда откладывают отпечаток на нас, и мы, просто повинуемся, да, течению этой жизни. Живя в той или иной стране, имея тех или иных родственников где-то, мы, тем не менее, да, даже уехав куда-то в глубинку, в деревню, мы все равно, получается, связаны с какими-то событиями и принимаем там их эмоции, да, то есть этих событий и этих переживаний однозначно. Мы переживаем тоже определенные эмоции, и это будет осложнять жизнь, это будет осложнять наш выбор, да, то есть все принятые решения вами, дорогие водолеи, в ноябре они будут сложными. По крайней мере, первая половина ноября месяца, она будет реально сложная, потому что мировые события, их тень, желание все бросить, уехать, отдалиться, хоть как-то освободиться от этой тяжести, будет, конечно же, накладывать отпечаток и на работу, и на личную жизнь, и на отношения с друзьями, и на отношения с семьей. Поэтому первый совет вам, да, который хочу сказать на ноябрь месяц: не надо обнуляться слишком быстро. Делать резких телодвижений, конечно, захочется безумно. Очень сложно будет сохранить все, что есть. Пусть это брак, пусть это работа или проект. Это будет сделать реально очень сложно, потому что водолей вообще очень знак такой быстрый и шустрый, да. Хоть и решения принимаются не так, чтобы сильно быстро. Мне кажется, меня скоро зальет, да. Нет, еще не залило, но море уже выгоняет, да. Поэтому-то, дорогие водолеи, я вас прошу подготовиться к ноябрю еще в октябре. Если вы видите это видео заранее, пожалуйста, подумайте о всех самых сложных моментах, которые могут случиться в вашей жизни, и о всех ваших страхах. Если вы смотрели большое видео про солнечное затмение, да, то есть я вот здесь вот его прикреплю, найдите картинку, посмотрите. Там я рассказала про самые главные страхи водолея, да, вообще, в принципе, про всех, про каждый знак зодиака я там рассказала. Вам, водолеи, скажу, подумайте о всем том, что бы вы не хотели допустить в своей жизни, потому что это может произойти. В период коридора затмений и момента после будут вылазить на поверхность все страхи, все те события, которые бы вы не хотели брать. То есть вы максимально боитесь, чтобы пошатнулась ваша свобода, да, чтобы вашу свободу забрали. Поэтому подумайте, где вы можете организовать себе свободу и как вы можете стать свободным человеком, не бросая тот уклад жизни, тот приятный уклад жизни, который вам нравится, да. Это такие очень
важные вещи для вас, да, если меня подсматривают другие знаки зодиака, для вас свобода не так важна, как для водолеев, да, для водолеев свобода архи важна, потому что для них это такой стимул для творчества, для развития, это их естественная среда, да, то есть водолеи в клетке не могут развиваться. Поэтому, дорогие водолеи, подумайте. Страхи, которые могут сковывать ваши движения, страхи, которые могут ограничивать ваше мировоззрение и принятие ваших решений. Страхи, которые перестанут, то есть ограничат вас в творчестве и в развитии. Подумайте об этом. Постелите себе соломку там. Отложите себе средства. Для того, чтобы у вас был такой небольшой запасик. Пройдет ноябрь, декабрь будет попроще. Сразу скажу, забегая вперед. Да, меня вообще просят записывать гороскопы на несколько месяцев вперед, и в следующем месяце на декабрь я уже буду записывать на всю зиму. Гороскоп, то есть у меня будет выходить на 3 месяца вперед. Да? Поэтому, дорогие мои любимые водолеи, пока рассказываю, немножко забегая вперед, да, что декабрь будет попроще. В декабре мы будем просто разгребать все то, что сложилось с нами в ноябре, да. В декабре, первая половина декабря будет проще. Вторая половина декабря будет ретроградный Меркурий, поэтому опять будет тормозить коммуникация. Поэтому здесь, пожалуйста, располагайте своими планами, да, корректируйте их для того, чтобы потом не попасть в просак с проектами, с работой, да. Что касается ноября, естественно, после октябрьского коридора затмений, первая половина ноября будут шалить нервы, будет подшатываться эмоциональный фон, потому что Уран будет как раз-таки на конец коридора затмений. Ко второй половине ноября Уран как раз-таки будет в оппозиции с Солнцем, с Марсом. Да, это вот я открыла на 13 ноября. И такой достаточно очень сложные, напряженные дни, напряженная неделя будет, да, середина ноября. Захочется обнулиться, совершить какие-то невероятные действия, невероятные поступки, подать на развод, уйти с работы, со всеми поругаться. Скажу так, что эти решения не будут правильными, я вот так скажу. Конечно, вначале будет казаться, что они верны, но потом придет осознание. Осознание придет в январе, если не в декабре. Для большинства, конечно, придет в январе осознание, что можно было так и не поступать, потому что потом развернется ваш управитель Уран, да, в январе он станет снова директным, и придут правильные мысли в голову, что можно было так не пылить, что можно было так не сжигать мосты, да, а договориться дипломатично. На самом деле вы можете договориться дипломатично, но в первой половине ноября и в середине точно будет сложно, да. Последние 2 недели ноября будет попроще. Вот я уже открыла, с 21 ноября будет прям уже такое психоэмоциональное состояние спокойное, как раз Солнце будет близиться к знаку Стрельца, уже захочется больше такой движухи, продвижения, захочется больше такого пиара, такой активности, приятной, веселой. Конечно, первые 2 декады ноября очень будут для вас сложны. Это, естественно, последствия октябрьских событий, разворота Плутона в октябре, вот, который сейчас с нами происходит, да. Потом коридоры затмений с 14 по 28 октября. И будет ощущение, что все наложилось, вот как ком навалилось, конечно же, да, потому что говорила вам раньше и специально записала видео еще в августе для того, чтобы вы расчищали свои нервы, расчищали пространство, копали в своих обидах, переживаниях и тормозах, которые не дают вам развиваться, потому что в основной своей массе психоэмоциональный фон будет нестабилен. Сложно будет взяться за работу, сложно будет что-то продвигать, что-то делать. Естественно, те водолеи, кто уже это сделал, кто разобрался в своих эмоциях, в обидах, да, в своих детских травмах, в родительско-детских отношениях, да, кто четко и твердо стоит на своих ногах, но таких, как показывает даже моя практика и, я бы так сказала, отзывы под комментами и в личку, я бы так сказала, что таких не очень много, да.
настолько осознанных людей, потому что, сами понимаете, сколько людей меня смотрят и сколько там, я не знаю, записываются на консультацию, со мной постоянно общаются, и кто постоянно понимает, что жизнь – это постоянный труд, и особенно если нам стукнуло после 35 лет, а меня смотрят, ну, на сегодняшний день я смотрю 100% люди категории от 35 до 44, то есть это все те люди, у кого в жизни происходят однозначно сложные события, перевороты. Это те люди, кому уже есть что терять. Как говорится, молодость и юность, которая закончилась уже. И события в жизни накладывают тот фон. То есть это те люди, которые родились в 80-х годах. Да? Те люди, которые родились в перестройку, я бы так это сказала, да, то есть сложные трансформационные моменты, и сейчас у этих людей напрямую на нас с вами давят такие же трансформационные моменты, да. Почему говорю? Потому что это очень сильно мы, конечно, зависим сейчас от Плутона, то есть от мировых событий, от переворотов, от военных действий в том числе, но, ребят, нам нужно научиться всем жить вот в этих вот условиях, создавать семью, рожать детей, давать образование детям, заниматься своим образованием, да, заниматься своим отдыхом, строить бизнес, карьеру, реализацию, да, то есть нам просто катастрофически нельзя сидеть, плакать и переживать. Ну, товарищи Водолеи, вы у нас тоже знак не такой, да? Вы у нас знак активности, реализации, конечно же, знак, ну, высоких таких смыслов развития человеческого в глобальном смысле этого слова. Поэтому, дорогие Водолеи, будет сложно, но я не скажу, что невозможно. В это сложное время, в сложном ноябре, идти в развитие максимально да. Конечно, не все проекты получатся. Конечно, нет. Получатся те, которые запустили в октябре. В ноябре будет сложнее. Но пробуйте, экспериментируйте, действуйте, потому что грядет 24 год. Он еще сложнее, ребят. Сидеть, ждать, отсиживаться и переживать нет. Захочется, конечно же, все плюнуть, бросить. Конечно, вы в работе взвешиваете. Все мы взрослые люди, вы прекрасно понимаете, нужен вам этот проект или нет, или он себя уже изжил. Максимально оттуда взяли все, что душе нравилось, все, что могли, как говорится, сделали выжимку, пошли дальше, запустили что-то новое. Ни в коем случае не бездействовать. Бездействие будет разрушать изнутри и вводить в депрессию. Поэтому позаботьтесь о своем здоровье. Ваше здоровье, Водолеи, будет напрямую зависеть от ваших действий. В бездействии будет разрушаться здоровье. Будет сложно, естественно, панические атаки, конечно же, агрессивное состояние, оно тоже будет. Все это будет появляться из бездействия. Поэтому, дорогие Водолеи, обязательно предпринимайте шаги и делайте, внедряйте в свою жизнь то, что давно хотели. Ноябрь месяц не самое, конечно, прекрасное время в 23 году, но оно тоже нормально, оно тоже для развития хорошо, тем более, если у вас уже все давно подготовлено, и вы в октябре, ну вот просто не успели, потому что других дел было много, да. Поэтому, конечно же, запускайте, конечно же, делайте. С 20 ноября прекрасное для этого время. Неделя с 8, да, то есть неделя с 8, там получается даже 2 у нас недели, да, то есть середина ноября будет сложноватая для запусков, поэтому если хотите что-то запускать, запускайте с 20-го, раньше никак, запускайте с 20 ноября, конечно, и уже в декабре. В декабре первые 2 недели прекрасно и хорошо. Что касается личной жизни, конечно, захочется все бросить, развода, разругаться, но говорю вам, будете сожалеть, тем более подумайте, если с этим человеком у вас много связано, если с этим человеком вам душевно хорошо. Напоминаю, деньги, богатство, золотые замки, инстаграмные картинки – это все понятия, насаженные обществом, да.
Понимайте, с каким человеком вам душевно хорошо. Если вам душевно хорошо, разговаривайте и идите вместе дальше по жизни. Естественно, при обоюдном согласии, потому что, для вас, водолеи, хорошо, когда душа в душу, когда есть вот эта внутренняя душевная свобода, тогда у вас и в бизнесе получается очень круто и просто феноменально, да. Поэтому, дорогие водолеи, ни в коем случае не отчаивайтесь. Месяц будет сложный. Захочется прям топнуть каблуком, будет не получаться, да? Но не отсиживайтесь, не отсиживайтесь. Ну что, дорогие водолеи, это был гороскоп для вас на ноябрь, этот сложный ноябрь 2023 года. Не говорю вам сидеть просто так, ни в коем случае. Не говорю, что месяц будет плохой и ужасный, нет. Месяц будет сложноватым однозначно, да. Но без плохих дней не бывает хороший. Мы ценим все хорошее, что есть в нашей жизни, только когда в них есть трудности. Поэтому я желаю, чтобы вы пережили эти трудности, чтобы вы осознали, зачем они нужны, потому что водолеи очень часто чувствуют такую некую халявку, когда в жизни все вроде оно само вот так идет, да, и водолеям необходим вот этот стимул, вот это что-то необычное, когда какой-то определенный день начинается не так, как другие дни. Это заставляет их стимул к движению идти, да. Чуть позже выпущу, после всех гороскопов на ноябрь выпущу видео про водолеев, большое глобальное видео про ваш знак зодиака, поэтому, дорогие водолеи, пока держим руку на пульсе. Обязательно выложу для того, чтобы понимали, чувствовали себя больше, понимали смысл своих поступков, почему вы родились такими. Вообще, зачем водолей такой, казалось бы, странный знак, но очень важный для нас всех знак в этом мире. Поэтому ждем. Спасибо большое, дорогие друзья, что досмотрели это видео до конца. Я надеюсь, что было полезно. Я надеюсь, что вы не будете опускать руки, будете действовать и будете развиваться в это сложное время, да, которое неоднозначное. Желаю вам, тем не менее, терпения в этом ноябре, и пусть у вас все сложится наилучшим образом. Всего доброго, дорогие мои любимые водолеи!